Совсем заряд перестал держать эта штука. Значит, попробуем отремонтировать. Вот эту сперва снимаем. Ну, потом вот отсюда отлепляем вот такую штучку. Там будут 4 самореза. Откручиваем, достаем. Ну и вот так вот все устроено там. Внутри встроен вот этот аккумулятор вставлен. Ну вот он, в общем, и не держит. Поэтому заказал сейчас на Озоне другой. Большей емкостью. За 400 рублей. Ну, потому что этот, который здесь родной, на 2 недели хватило, а потом все, он максимум полдня работает. В общем, задумка хорошая, а исполнение некачественного Китая. Качественный бы работал хорошо. Дозатор мыла китайский устроен. Самое интересное, что, смотрите, он включается вот. Ну, то есть там пружинка в нем стоит. Вот. То есть ты ее нажимаешь, он легко выбирает тут там вот, на 2-3 давления. То есть тут просто стоит пружинка, чтобы вы понимали. А вот эта вот крышка, которая здесь закрывает сверху, ну и потом налепленная вот эта вот штучка якобы. То есть это все не сенсорное, это вот, это жесткий просто пластик. То есть как они вообще думают, что ну, тут россияне должны продавить этот пластик вот до этой пружинки. Ну, то есть она, конечно, легким прям касанием срабатывает. Но я вообще не понимаю, как через этот пластик жесткий воздействие на пружинку. То есть, чтобы вы не обманывались, это не сенсор никакой, это вообще просто вот наклейка какая-то. А это просто вот, это жесткий пластик. Ну вот, собрал его обратно. В общем, ну все, теперь он работает. Батарейка была заряжена на 3 единицы, вот как здесь. В общем, работает.